Всем привет! Сегодня будем делать интересный и не очень сложный вид шоколадного декора, который может выступать как самостоятельное изделие, либо вам пригодится для оформления ваших кондитерских изделий. Итак, приступаем. Для того, чтобы сделать вот такие вот эксклюзивные шоколадные открытки, мне понадобится шокотрансферная бумага. Покупала я ее в интернет-магазине «Успешный кондитер». Там же я приобретаю абсолютно всю съедобную бумагу, которой пользуюсь. Пользуюсь уже достаточно давно и привыкла, так скажем, к такому виду оформления тортов. Также нам понадобится пищевой принтер, это обязательно. Если у вас нет, вы не успели его еще приобрести, то можно со своей бумагой обратиться к человеку, который занимается съедобной печатью. Я думаю, это вполне возможно, и уже во многих городах и регионах уже есть такие люди, которые занимаются пищевой печатью на заказ. Картинку вы можете подготовить для себя сами. Если у вас идет изображение с каким-либо текстом, то вам нужно сделать зеркальное отображение вашей картинки. Также нам необходим еще будет термометр. Желательно, чтобы это был вот такой вот бесконтактный термометр, он же пирометр, кто как называет, он же лазерный термометр. Приобрести его также можно в интернет-магазинах любых кондитерских. Палетки. Так как я буду использовать белый шоколад, мне еще нужно будет какао-масло. Если вы будете делать картинку на молочном шоколаде, либо на темном, какао-масло совершенно не обязательно использовать. И белый шоколад. Я буду использовать вот таких вот калеток. Это бельгийский шоколад. Его чаще всего используют кондитеры для любого вида шоколадного декора. Начнем со знакомства с шокотрансферной бумагой. Также еще продаются во многих интернет-магазинах кондитерских, продаются, ну и не только в интернет-магазинах, продаются готовые уже трансферы, на них уже идут изображения, и чаще всего они с какими-то повторяющимися узорами, то есть ограниченный выбор. Здесь же в этом случае, имея свой пищевой принтер или же просто имея свою вот такую вот бумагу, вы можете абсолютно любое изображение, которое вам нужно, будь то открытка, будь то изображение каких-либо мультяшных героев, может быть даже вся семья Барбоскиных, у вас здесь будет круг, которым вы потом сможете оформить свой торт. Так, у нее стороны абсолютно разные. Одна глянцевая сторона, другая вот такая вот шероховатая матовая. Вот на этой шероховатой матовой поверхности и будет изображение. То есть мы вставляем в принтер так, чтобы печать у нас шла именно на этой матовой поверхности. Вставили матовой стороной и пускаем на печать. Режим на принтере выбираем как для вафельной бумаги тонкой. Желаемое изображение вы можете отредактировать в любом редакторе. Если ваше изображение будет содержать текст, то вам необходимо зеркально его перевернуть. Обычно это называется в редакторах для изображения, это называется отражение по горизонтали. Вот такие изображения получаются в итоге. И еще такой небольшой, наверное, совет. Сразу делайте изображение ярче, прям максимально ярко, чтобы у вас получились красивые красочные открытки. Также обращаем внимание при выборе изображений на то, что у нас светлые места, то есть белые или вот, к примеру, розовые, у нас так и останутся потом они светлыми. То есть если вы будете использовать темный шоколад для открытки, то у вас те места, которые на открытке белые или пастельных тонов, они у вас будут темные. Поэтому чаще всего использую для таких открыток, для такой печати белый шоколад. И теперь мне необходимо темперировать шоколад. Это необходимо сделать, если вы хотите, чтобы ваша открытка держала форму, ну и вообще это необходимо сделать. Те, кто вплотную занимается шоколадом, изделиями из шоколада, те знают абсолютно все методы, об этом очень много статей написано в интернете, поэтому кому интересно, те могут почитать. Я на этом останавливаться не буду, так как я использую только этот метод, и он мне сразу приглянулся, он проще всех, мне кажется. Поэтому сейчас мы именно будем использовать его. Помимо шоколада, как я уже говорила, мне необходимо какао-масло. Точное количество я вам не скажу, так как я добавляю его абсолютно на глаз, так как белый шоколад, он намного гуще, чем все остальные виды шоколада. Если вы будете использовать, как я уже говорила, темный или молочный шоколад, то какао-масло добавлять не нужно.
и отправляю растапливаться в микроволновку. Также можно на водяной бане растапливать. Мне необходима температура, чтобы у него стало 40-45 градусов. Поэтому с осторожностью топим в микроволновке. Я буду использовать самый низкий режим и короткими импульсами буду периодически доставать и перемешивать. Все, температура шоколада у меня сейчас 44 градуса, вполне достаточно. Доводя шоколад до нужной температуры, будьте очень осторожны. И на последних этапах лучше сессии сократить прям по минимуму, чтобы не перегреть его, иначе вы все испортите. И теперь добавляем шоколад. Нам потребуется 20-25% от общего количества данного шоколада, который вы уже растопили. Можно добавлять постепенно, можно все сразу в принципе добавить. Я лучше постепенно буду. Температуру постоянно измеряем. Нам необходимо, чтобы наша вот эта шоколадная смесь остыла до 29-30 градусов. Полностью все калеты должны раствориться в шоколаде. И измеряем опять температуру. Если еще нет 30 градусов, то добавляем еще. Мешаем очень активно. Профессионалы чаще всего используют классический способ темперирования. Это использование мраморной доски. Но я не думаю, что кто-то из нас, из домашних кондитеров, побежит искать мраморную доску. Поэтому этот способ самый легкий и доступный, я считаю. Так, теперь я предпочитаю вырезать мои открытки и потом уже на них переносить шоколад. Но можно и сразу на весь формат А4 нанести шоколад, а затем аккуратно резаком вырезать уже готовое изделие. Ну так вы слишком много шоколада зря испортите. Главное не касаться пальцами картинки, так как это покрытие очень нежное и скорее всего останется у вас на пальцах прям. Переношу шоколад прямо на бумагу и разравниваю. Слишком тонкий пласт я делать не буду. И пока вырежу остальные картинки. Аккуратно поддеваем картинку и переносим ее на другую плоскость. И дальше все то же самое проделываю с остальными картинками. Главное, смотрите, чтобы была у вас рабочая температура 29-30 градусов. Если уже смесь начала остывать и температура ниже положенной, то можно на немного поставить в микроволновку, но будьте осторожны опять же. Лучше быстро работать. Излишки шоколада мы убираем, они нам пригодятся в следующий раз. Мы можем добавить опять сюда же шоколад и начать опять темперировать его. Почти готовые изделия мы отправляем в холодильник буквально на 5-7 минут. Нам необходимо, чтобы вот эта вот верхняя часть шоколада стала 15-18 градусов. Все, теперь аккуратно снимаем пленочку. Резаком по контуру можно убрать излишки, сделав свое изделие более аккуратным. Вот такая глянцевая поверхность получается. Такая картинка может украсить любой торт. Сразу отвечаю на вопрос, можно ли класть на крем, а почему нет. Мы же смазываем места соединения, к примеру, мастики и крема шоколадом. Поэтому ничего страшного с ней не будет. Или же, если вы не хотите, чтобы картинка соприкасалась, шоколадная картинка соприкасалась с кремом, можно, к примеру, использовать какие-либо конфетки. Рафаэлло положить 4 штучки, и на них будет держаться ваша картинка на торте. Шоколадные открытки, они же могут выступать как самостоятельное изделие. Вот такие вот красивые они получаются. Или же также можно их использовать для оформления торта. Больше того, можно сделать, к примеру, каких-либо героев. Тачку Маквина можно также потом аккуратно вырезать резаком, подправить кое-где. И у вас получится шоколадный герой. Правда плоский, но ничего страшного. В общем, фантазируйте, не бойтесь пробовать что-то новое. Я, как всегда, желаю вам удачи в ваших начинаниях. Всего вам самого-самого доброго. Вот картинка, которую я сделала день назад. То есть она сейчас комнатной температуры. И я также резаком вырезала аккуратно сердечки. То есть вполне возможно любую фигурку также вырезать. Или еще здесь вот тоже остатки шоколада я нанесла вот на такой вот мат пластиковый, и у меня вот получились вот такие вот тоже сердца, тоже также резаком, то есть тоже пригодится.